Привет, это Keychron Q1, и даже если ты вообще не интересуешься клавиатурами и компьютерной техникой, то именно вот эта вещь тебе понравится, потому что это не просто клавиатура, это полный кастом, как внешне и внутренне, так и программно. И прямо сейчас я расскажу тебе, что лежит в этой куче коробок и как создать клавиатуру своей мечты. Большущая черная коробка с золотистыми надписями, к тому же она крайне увесистая, и сразу видно, что внутри лежит что-то дорогое. Давайте-ка не будем никого тянуть, сразу же заценим, что же именно здесь. Конечно же, первым делом нас встречает мануал на английском и китайском языке. Небольшие предостережения, как и что нужно делать. Далее начнем по порядку. Кабель USB-C на USB-C, такие промаркированные. Keychron оригинальные. Конечно же, здесь же переходник с USB-C на Type-A, то есть на USB-A. Кейкапы дополнительные. Клавиатура подходит как для Windows, так и для Mac, поэтому вот вам сразу дополнительные кейкапы, чтобы быстро переобуться. Собственно, это ABS. Что еще? Дополнительная шумка и болтики, что тоже приятно. Здесь все. Сама клавиатура. Я выбрал серебристый цвет, и какая же она тяжелая. И выглядит, ну, прям очень-очень классно. Ручка. Это Nope, то есть можно будет, в общем, обо всем этом расскажу немного позже. Это еще не весь комплект, так что смотрим дальше. Естественно, здесь небольшой гид, что да как. То есть вот как раз таки описано то, как менять клавиши. Обратите внимание на второе дно. Это прям очень интересная задумка. И здесь у нас пуллер для кейкапов, пуллер для свитчей, шестигранник, что тоже приятно, и даже вот такая отверточка. Сразу предвижу, что вас смутило. У этой клавиатуры же нет клавиш, и нет, их не потеряли при доставке. Идем на сайт Keychron Russia, и я не врал, когда говорил, что это лего для взрослых мальчиков. В самом начале вам нужно выбрать голый корпус, ну то есть он будет без свитчей и вообще без кейкапов. Цвета разные, опять же, здесь вы можете выбрать либо черный, либо серый, либо прям такой синий. Выглядит все очень даже неплохо. Я выбрал, как вы видели, серый. Ну и, соответственно, вы можете выбрать дополнительные услуги, типа шумки. Клавиатура стандартно оснащена уже целыми 3 слоями шумоизоляции, но лишнее никогда не повредит. Вот именно с дополнительной шумкой она будет звучать вообще бесшумно. И This is the right shift. антипинг, то есть проклеивается лента в местах соединения для устранения звона. Все-таки клавиатура создается из фрезерованного алюминия, а значит, что металлический гул может присутствовать. Антипинг все устраняет. Ну и сборка. Если вы, конечно же, хотите, то можете собрать все самостоятельно, это нужно отметить. Если же нет, то без проблем вам бесплатно соберут клавиатуру при заказе свитчей и кейкапов за абсолютно 0 рублей. И только после этого мы переходим к выбору свитчей. Я выбрал Gateron Phantom Red, просто потому что они плавные, бесшумные, но идем на сайт, и при желании вы можете выбрать из 30 вариантов. На секундочку, уж тут свои хотелки может удовлетворить вообще даже самый гиковый гик. Сразу же можно докинуть и смазку, что крайне удобно. Используется Kritox GPL 205 и 105 для пружин. Их нужно целых 90 штук, клавиш 81, но продают их по десятку, так что будут у вас 9 штук запасных. И открываем пакетик. Вот они, красные красавчики. Сразу покажу поближе. Контакты. Все смазано. Конечно же, заказал со смазкой. И да, они абсолютно бесшумные. Но еще сравним с белыми, с черными, синими, расскажу обо всем подробнее. Ну и, конечно же, все это нужно прикрыть кейкапами. Здесь, опять же, все очень разнообразное. Они сделаны из качественного Double Shot ABS пластика. Выглядит, в общем-то, неплохо, да и на ощупь вполне себе приятные. Но! Есть одно большое но. Собирая клавиатуру своей мечты, можно присмотреться и к PBT кейкапам. Стоят они изрядно прям дороже, у них гораздо более сложная гравировка, и сейчас я их обязательно достану. Вот таким образом это упаковано. Уф, выглядит действительно классно. Вот эти яркие достану, сразу покажу. Они, конечно же, гораздо сложнее гравируются, но при этом
выглядят и ощущаются вообще по-другому. Вариантов расцветок действительно много, тут прям найдется на любой вкус и цвет, но для любителей двухэтажных энтеров все, конечно же, поскромнее. Гравировку сделать можно, обычная будет стоить 900 рублей, но только она подойдет для наборов со светлыми кейкапами. Если вы захотите что-то черное, то уже не прокатит. Нужно будет выбирать второй уровень за 2400 рублей. Для совсем уж ценителей еще можно и плейт заказать. Бывает в двух вариантах: из латуни и стеклотекстолита, то есть FR4. И вот теперь, когда все, что вы наклацали, лежит на столе, нужно это собирать. Второе, что вас могло смутить в Keychron Q1, это цена. Комплект, который вы видите, обошелся в 27 тысяч рублей, со смазкой, шумкой и антипингом. Без дополнительных услуг такой комплект обошелся бы в 22 500 рублей. Дорого ли это? Ну, давайте так. Каждый должен определиться сам по своим финансам, но по сути это же уникальная клавиатура. Во-первых, это Quantum Mechanical Keyboard, то есть клавиатура с поддержкой двухуровневой программации клавиш. Используется программа VIA, небезызвестная, и подробно про нее поговорим уже в обзоре с примерами и покажу даже, как настраивается. Тема довольно глубокая. Здесь же используется особый тип крепления платы, так называемый Gasket Mount, то есть вся внутренняя часть подвижна, и при нажатии на клавишу происходит утапливание не только клавиши, как это обычно бывает, но и части платы под ней. От этого ощущения должны быть крайне необычными. Ну и, в-третьих, весь корпус выполнен из цельного куска фрезерованного алюминия, который выпилили машинной резкой. Весит вся конструкция, кстати, 1,6 килограмма, что очень даже много. Сборка окончена, и что вы видите? Вот так вот с первого взгляда подсветка. Здесь южные светодиоды, и, как видите, PBT кейкапы просто не пропускают этот свет. Все проходит между ними и выглядит вот так. На камеру, конечно же, это видно не будет, но выглядит это прям фантастически. Ну и теперь приступим к самому главному. Перед вами 4 типа свечей. Во-первых, это те, которые стоят в основном вот здесь везде. Это красные свечи Gateron Phantom Red. И давайте-ка сразу начнем с них. Нет абсолютно никаких отзвуков, никакого металлического звучания. Шумка проложена прям идеально, она абсолютно бесшумная. Точнее, даже не бесшумная, здесь такой приятный, крайне приятный звук, это очень классно слышать. Ну а теперь пойдем прям по порядку. С чего начнем? Давайте-ка черненький. Это Gateron LK V2 Black. И вставляем его неважно куда. Пусть будет здесь. Надеваем кейкап и слушаем теперь его. Вот разница, в принципе, заметна. Это один из топовых вообще линейных свечей. Он очень популярен у клавиатурных гиков, и по нажатию он немного более тугой. Кайф. Далее, что у нас остается? Ну, давайте возьмем вот этот. Темно-синий, и это Durock Daybreak. Простите за мой английский, но, собственно, что вы здесь видите? Постараюсь это максимально классно показать. Это линейный Silent Switch. То есть он абсолютно бесшумный, и плюс к тому у него есть любопытная такая конструкция. Вот здесь, видите, у него на фланцах штока размещены демпферные кольца, благодаря которым он отрабатывает в упорах, то есть вниз и вверх до конца, абсолютно бесшумно. Сейчас мы это проверим, потестим, смотрим. Да, это работает, он прям вообще абсолютно бесшумный. Ну и что у нас здесь остается? Я думаю, компьютерные гики, именно клавиатурные, угадают вообще, что это такое. Буду показывать ближе. Итак, есть догадки. Это Keilbox White. Кликающий свитч. Его очень хорошо слышно. Многим нравится, потому что у них вообще какой-то другой принцип клика. В отличие от обычных синих и черных гетеронов. Кроме того, бокс-конструкция внутри свитча прячет контакты в кожух, а это дает IP56 защиту от влаги и пыли. Собственно, кликающие свитчи, к слову говоря, вообще не смазывают, просто потому что смазка ослабляет вот этот тактильный кликающий эффект. Слушаем.
Ну как вам клава? Кто бы хотел себе такую, отметьтесь в комментах, и может быть даже в принципе можно будет разыграть ее в следующем видео. А пока буду ее подключать и тестировать уже прям в играх, и не только в играх, ну и через пару недель вернусь к вам прям с таким полноценным обзором.